За спасение, за то, что Ты позволил прийти на служение. 그리스도 예수의 복음이 깊이 이해되어지는 축복 허락해 주옵소서. Дай Твое благословение, чтобы мы глубоко понимали благую весть об Иисусе Христе. 하나님을 만나야 될 이유와 예수를 믿어야 될 이유를 깨닫게 하옵소서. Помоги нам понять, почему мы должны верить в Бога и встретиться со Христом. 일평생 구원의 축복을 누리도록 우리 모든 성도님들 인도해 주옵소서. Благослови всех верующих и веди нас, чтобы мы всю жизнь имели благодать спасения. 하나님께 드린 예물 기뻐 받아주시며 세계복음화 위에 사용해 주옵소서. Прими с радостью наши приношения, используй их на всемирное проповедование и миссионерство. 예물 드린 모든 성도님들을 기억하사 축복해 주옵소서. Помни каждую дающую руку и благослови их. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Имеем Иисуса Христа, молюсь. 아멘. 창세기 1장 27절 한 절만 보시겠습니다. Мы рассмотрим Бытие, 1 глава, 27 стих. 창세기 1장 27절 보겠습니다. Бытие, 1 глава, 27 стих. Бытие, 1 глава, 27 стих. 창세기 1장 27절입니다. Бытие, 1 глава, 27 стих. 네. 1 глава, 27 1장 стих. 27절 우리 한 목소리로 함께 보도록 하겠습니다. Прочитаем. И сотворил Бог 하나님이 человека 자기 по образу 형상 своему, по 곧 образу 하나님의 Божию. 형상대로 Сотворил 사람을 его, мужчину и 창조하시되 женщину. 남자와 Сотворил 여자를 их. 창조하시고 아멘. 성경은 하나님께서 사람을 창조하셨다라고 말씀하십니다. Библия говорит, что Господь сотворил человека. 그런데 하나님의 형상을 따라서 만드셨다 이렇게 Но 말씀하세요. сказано, что сотворил мужчину и женщину по образу и подобию Божьему. 근데 하나님은 영으로 존재하십니다. Бог есть Дух. 그래서 하나님을 닮았다라고 하는 것은 우리가 영적 존재라는 것을 의미합니다. Образ и подобие Божие означает то, что человек сотворен как духовное творение. 근데 영적 존재로서의 특징이 있죠. У него есть особенность. 사람은 영적인 행위를 한다는 겁니다. Это то, что человек способен совершать духовные поступки и дела. 이 땅에 그 어떤 동물도 예배하지 않습니다. Никакое животное на этой земле не приносит поклонение Господу, 기도하지 않습니다. не молится, 찬양하지 않습니다. не прославляет Бога. 근데 사람은 예배하고 기도합니다. Но только человек прославляет Бога и приносит богослужение. 그것도 눈에 보이지 않는 하나님께 예배를 해요. И это богослужение приносится Богу невидимому. 그 이게 왜 가능한지 아십니까? Вы знаете, почему это возможно? 하나님을 우린 눈으로 볼 수 없지만 하나님이 계심을 알 수 있다는 거예요. Мы не можем плотским взглядом видеть Бога, но мы можем знать, что Бог есть. 우리가 영적 존재이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что мы есть духовное творение. 이렇게 설명하면 쉬울 것 같아요. 이렇게 설명드리면 쉬울 것 같아요. Я объясню проще. 여러분들은 마음을 갖고 있죠. У нас у всех есть душа. 저는 여러분들의 마음을 볼 수 없습니다. Я не вижу вашу душу, 하지만 여러분들이 마음을 갖고 있다는 건 압니다. но я знаю, что вы имеете душу. 왜냐하면 제가 마음을 갖고 있기 때문에. Почему? Потому что я тоже имею душу. 그러니까 내가 마음을 갖고 있기 때문에 여러분들의 마음을 이해하는 거예요. Так как я имею душу, я могу и понять и вашу душу. 내가 영적 존재이기 때문에 영이신 하나님을 알 수 있는 겁니다. Так как я есть духовное творение, я могу знать о Боге, который есть Дух. 그럼 하나님이 처음부터 우리를 영적 존재로 창조하신 이유가 뭘까요? Но в чем причина того, что Бог изначально сотворил человека как духовное существо? 하나님을 알고 하나님과 함께하는 축복을 누리라고 우리에게 영적 존재로 우리를 창조하신 겁니다. Бог сотворил человека по образу и подобию Божьему для того, чтобы мы знали Бога и чтобы Бог был вместе с нами. 그래서 이사야서 43장 21절은 이렇게 말씀하세요. Исайя 43:21 говорится, 이 모든 사람들 내가 지었다. что Господь сотворил всех людей на земле. 하나님 말씀하세요. 이 모든 사람들을 내가 지었다. Всех людей Бог сотворил на земле. 나를 찬송하게 하려고 지었다. Для того, чтобы прославили имя Мое. 그러니까 하나님이 우리를 창조하신 이유는 하나님과 함께
하나님을 찬양하고 예배하도록 우리를 지으셨다는 겁니다. Господь сотворил нас для того, чтобы быть вместе с нами, поклоняться Ему и прославить Его. 그래서 원래 사람은 영적 존재로서 하나님과 함께하는 축복을 누리는 존재였던 겁니다. Изначально человек был сотворен по образу и подобию Божьему и был вместе с Богом и имел все благословения. 그런데 하나님과 함께하는 축복을 누리는 게 왜 중요한지 아십니까? Вы знаете, почему очень важно иметь благословение того, чтобы Бог был вместе с людьми? 하나님과 함께 할 때 우리의 마음에 평안함이 오게 됩니다. Потому что когда Бог вместе с нами, мы имеем в сердце мир и покой. 이 시대에 많은 사람들이요 마음이 무너진 채 살아가고 있어요. Сегодня очень многие люди живут, не имея вот этого душевного покоя. 두려움으로, 근심으로, 걱정으로 살아갑니다. Живут в страхе, в переживании, в заботах. 돈이 없는 사람은 없어서 걱정. Те, у кого нету денег, переживают, потому что у них нету денег. 성공한 사람은 잃어버릴까 봐 걱정. Те, кто достигли успеха, переживают, чтобы не потерять эти деньги. 얼마나 평안함이 없는지요. 약을 먹고 살고 있어요, 사람들이. Насколько же сегодня у людей нету вот этой душевной стабильности, что они принимают препараты. 약을 먹지 않으면 이 분노를 조절하지 못하고 Настолько, что если не будут принимать вот эти лекарства, не могут победить вот какой-то гнев, злобу. 그러니 하나님이 함께하는 것 속에서 우리의 마음에 평안함이 오는 것입니다. И только когда Бог вместе с нами, нам в сердце приходит мир и покой. 또한 하나님이 함께 하실 때 우리 인생에 강건함이 임하게 되는 겁니다. И когда Бог вместе с нами, мы становимся более твердыми и уверенными. 그래서 하나님은 하나님을 알고 하나님과 함께하는 축복을 누리도록 우리를 영적 존재로 지으신 И 거예요. поэтому Бог сотворил нас как духовное творение для того, чтобы мы знали Бога, и Он был вместе с нами. 근데 성경은 우리가 이 축복을 잃어버리게 되었음을 Но 말씀하십니다. Библия говорит, что человек потерял вот эти все благословения. 창세기 3장 1절 6절에 보니까 아담과 하와가 이 축복을 잃어버리게 돼요. Бытие 3:1-6 описываются события, где Адам и Ева потеряли эти благословения. 하나님이 따먹지 말라 한 선악과를 따먹는 죄를 지었다고 성경 Библия 말씀하십니다. говорит, что грехопали, съев запретный плод, который Господь запретил им есть. 우린 그걸 원죄라고 부르죠. И мы говорим, что это есть первородный грех. 이 원죄로 말미암아 모든 사람들이 하나님을 떠나게 되었다고 Именно 말씀하십니다. и из-за этого первородного греха человек отпал от Бога. 그래서 로마서 3장 23절은 모든 사람이 하나님의 영광으로부터 멀어지게 됐다 말씀하세요. Римлянам 3:23 говорится, потому что все согрешили и лишены славы Божией. 그러니까 하나님과 함께 해야 되는 우리가 죄로 말미암아 하나님을 잃어버린 겁니다. Человек должен быть вместе с Богом, но из-за греха потерял эту связь. 성경은 그때부터 우리의 인생이 눈에 보이지 않는 사단의 역사에 사로잡히게 됐다 И 말씀하세요. Библия говорит, и с того времени человек стал находиться в плену сатаны, который тоже есть дух и не видим плотским взглядом. 죄를 짓는 자마다 사단에게 속하였다고 성경 В 말씀하십니다. Библии говорится, что каждый, кто согрешил, находится в руках сатаны. 영적 존재로서 하나님과 함께하는 축복을 누렸던 우리가 죄로 말미암아 이 모든 축복들을 다 잃어버린 겁니다. Человек есть духовное творение, должен быть вместе с Богом, иметь все благословения, но из-за греха потерял все эти благословения. 그래서 에베소서 2장 1절은 죄와 허물로 죽어버렸다 이렇게 Поэтому 말씀하세요. Ефесянам 2:1 говорится, и вас мертвых по преступлениям и грехам вашим. 이게 인생의 모든 문제의 시작이 된 것입니다. Это и является началом всех проблем человека и человечества. 저도 인생에 많은 고난을 당했거든요. В жизни пастыря тоже были непростые ситуации, 근데 그런 문제들이 나에게 왜 오나 알지 못했어요. но не знал, почему в его жизнь приходят такие проблемы. 근데 성경은 우리에게 그 문제가 그 이유가 무엇인지를 정확히 설명하시는 Но 겁니다. Библия очень четко говорит, что стало источником всех проблем человека. 저는요 공부 열심히 하고 돈 많이 벌어서 성공하면 인생 행복하겠다 이렇게 생각했던 И я 사람이에요. всегда думала о том, что нужно быть образованным, нужно быть успешным, богатым, и это есть критерий счастья. 그럴 수밖에 없었던 이유. Но почему же вынужден был так думать? 내가 영적 존재라는 사실을 전혀 몰랐던 겁니다. Потому что не знал о том, что я есть духовное творение, то есть желал только плотского.
여러분들 길 가다가 친한 사람 만나면 인사하잖아요. Например, когда вы идете по дороге, встречаете знакомых, вы всегда приветствуете. 한국 사람들은 이렇게 인사해요. Значит, южнокорейцы приветствуют таким образом. 식사는 하셨습니까? А вы покушали? 밥 먹는 거 되게 중요해요, 한국은. Почему? Потому что в Корее культура, где все начинается с еды. 왜냐면 전쟁도 겪었고 굉장히 못 사는 나라였기 때문에 밥 먹는 거 중요합니다. Из-за того, что Корея раньше была бедным государством, из-за того, что нечего было есть, поэтому для них еда это как приоритет в жизни. 그리고 뭐 불과 한 60년 전까지만 해도요. 아이들이 못 먹고 죽는 경우가 많았어요. Вы знаете, где-то 60 лет тому назад были случаи из-за голода в Корее, даже умирали дети. 지금은 엄청 발전했지만 Но сейчас Корея очень развитое государство, цивилизованное. 그래서 밥은 식사는 하셨습니까? 이게 인사예요. И поэтому у них и из-за их истории осталась культура. Вы покушали? 그러니까 건강하게 잘 살고 계시냐 이걸 물어보는 거죠. Но это значит спрашивают, здравы ли вы? То есть, если все ли у вас хорошо? 혹은 평안하십니까? 이렇게 인사해요. И также еще приветствуют и говорят, да, мир вашему дому. 왜냐? 사람은 육신을 가졌고 마음을 가졌기 때문에 밥 먹었냐, 평안하냐 물어보는 겁니다. Почему? Потому что человек имеет душу, имеет плоть, и поэтому для него самое главное это мир и еда. 하지만 절대로 당신의 영혼은 평안하십니까? 이렇게 인사하는 사람 없어요. Но нету никого, кто бы приветствовал друга словами, а здоров ли ваш дух? 왜냐? 우리가 영적 존재라는 사실을 사람들은 모르기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что люди не знают о том, что человек является духовным творением. 특히나 성경은 우리 인생의 가장 중요한 문제가 이 영적인 부분에서 시작됐다라고 말씀하신다는 거예요. Но Библия говорит, что все самые главные проблемы человека начались именно с духовных проблем. 죄 때문에 하나님 잃어버리고 죄 때문에 사단의 역사에 사로잡혔다고 성경 우리에게 가르치십니다. Библия говорит, что из-за греха человек потерял связь с Богом и находится в плену сатаны. 여기에서 인생의 모든 문제가 시작이 된 겁니다. И с этого начались все проблемы человека. 성경은요, 우리가 사단의 역사에 사로잡혔다라고 말씀하시는데요. Библия Иоанна 8:44 говорит, что человек стал находиться в плену сатаны, стал рабом его. 심지어 우리가 마귀의 자녀가 되었다라고 말씀하세요. И также говорит, что ваш отец дьявол, то есть духовный отец дьявол. 그러니까 우리가 영적으로 사단 마귀의 자녀가 되었다. И в духовном плане статус человека стал тем, что он стал рабом, то есть пленником сатаны. 또한 영적으로 사단에게 속한 자가 되었다 И 말씀하십니다. не только стал пленником и рабом сатаны, но стал полностью подчиняться его воле. 근데 성경은요, 이 사단에 대해서 뭐라 말씀하시냐? 거짓말장이 살인마라고 말씀하세요. Но что Библия говорит? Что он лжец и отец лжи. 또한 도적이라고 표현해 놓으셨어요. И также говорится, что он вор. 그러니까 이 사단은 모든 거 빼앗고 죽이고 멸망시키려는 존재라는 겁니다. Сатана – это то существо, которое отнимает, разрушает, ворует. 그러니까 여러분들은 지금까지 이 사단이란 존재가 있는지도 모른 채 살아오셨을 건데 이 사단은 여러분들의 인생을 무너뜨리고 있었다는 거예요. То есть до веры в Иисуса вы не знали о том, что есть такое существо, как сатана. Но он разрушал ваши жизни. 하나님과 함께하는 축복을 누렸어야 되는데 죄 때문에 그 모든 축복 다 잃어버리고 이제는 이 도적 같은 사단에게 사로잡히게 된 겁니다. Человек должен иметь все благословения, когда был с Богом. Потерял из-за грехопадения и стал находиться в плену сатаны. 성경은 이 사단이 천하를 속이고 꿰는 자라고 말씀하십니다. Библия говорит о том, что сатана обольщает всю вселенную. 그러니까 이 녀석 때문에 우리는요 참 행복과 만족과 기쁨을 찾을 수가 없게 된 거예요. Именно из-за сатаны человек потерял счастье, чувство удовлетворения, мир, покой. 그래서 너무나 많은 사람들이 그 마음과 생각이 무너진 채 살아갑니다. Именно поэтому многие люди живут и имеют разрушенные мысли, душу. 우울증, 조울증과 같은 문제. Такие проблемы, как депрессия, агрессия. 악몽을 꾸기도 하고요. Видят ужасы, кошмары, 환청을 듣기도 하고 слышат какие-то голоса, 귀신을 보기도 하고 видят бесов.
그러니까 약을 먹지 않으면 안 될 만큼 마음과 생각이 무너져 버렸어요. То есть настолько это все стало серьезной проблемой, что они вынуждены принимать лекарства 그러다 보니까 근심 속에 걱정 속에 살아가는 겁니다. и живут в страхе, в переживаниях. 좋은 환경, 좋은 배경 속에 살면 행복할 것 같지요. Кажется, что если бы человек жил в хороших условиях, скажем так, в хороших обстоятельствах, был бы счастлив. 너무나 많은 성공자들이 자살하고 있습니다. Но посмотрите, что происходит. Очень много успешных, богатых людей поканчивают жизнь чем? Самоубийством. 돈과 성공과 인기를 가진 사람들이요 스스로 목숨을 끊고 То 있다니까요. есть люди, которые достигли Олимпа этого мира, успех, деньги, слава, и в итоге заканчивают жизнь самоубийством. 돈이 마음을 지켜주는 게 아니에요. Почему? Потому что деньги не могут оберегать душу человека. 성공이 마음을 지켜주는 게 절대 И 아닙니다. успех не дает полного удовлетворения душе человеческой. 특히나 여러분들의 마음과 생각으로부터 행복과 기쁨을 앗아가는 사단이라는 존재가 있다는 겁니다. Но факт в том, что есть сатана, который ворует у человека мир, покой и счастье. 그래서 빌립보서 4장 6절 7절은 하나님께서 우리 생각을 지키실 것이다 말씀하세요. Филиппийцам 4:6-7 говорится: «И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца и помышления во Иисусе Христе». 행복과 평안을 빼앗는 자가 있듯이 우리의 마음을 지키시는 분도 있다는 겁니다. Подобно тому, как сатана ворует в сердце мир и покой, есть тот, кто хочет дать нам этот мир и покой. 그게 바로 И 하나님이신 거예요. это Господь. 근데 그 하나님을 잃어버린 결과 우리 마음과 생각 다 무너지고 있는 겁니다. Но из-за того, что человек потерял связь с Богом, он потерял вот эти благословения, мир и покой. 여러분 마음과 생각이 무너진 사람이 정신병원 가서 약 먹으면 그게 나을까요? Как вы думаете, если у человека душевная депрессия или агрессия, способна ли исцелить медицина посредством медикаментов? 마음과 생각의 문제는요 잘 해결되지가 않아요. Невозможно. Это очень тяжело. 하나님이 주시는 평안함이 임하기 전에는요 절대 끝나지 않습니다. До того, как на человека придет мир Божий, эту проблему решить нельзя. 그러다 보니 많은 사람들의 삶이 무너집니다. Поэтому жизнь человека совершенно разрушена. 마음이 병들면요 삶이 되어지지가 않아요. Если у человека душевное расстройство, у него и в жизни все идет шиворот на выворот. 이 마음이 평안해야 삶도 되어지는 겁니다. Если у человека в сердце мир и покой, тогда в его жизнь приходит благоденствие. 마음과 생각이 무너지면 삶도 무너질 수밖에 없는 거예요. Но если у человека нет этого душевного покоя, значит и все приходит к разрушению. 그래서 많은 사람들이 고통 가운데 살아갑니다. Именно поэтому многие люди живут в страданиях, 실패와 질병의 문제 가운데 살아가는 겁니다. живут в поражении, в болезнях. 만족이 없는 거예요. Нету чувства удовлетворения. 그러니까 뭘 지속하지를 못해. И поэтому не могут делать что-либо постоянно. 그리고 막 집착하기 시작합니다. И должны быть к чему-то повязаны. 막 돈에 집착하고, Например, повязаны деньгами, 술에 집착하고, повязаны алкоголем, 막 뭡니까? 게임에 집착하고, например, повязаны компьютерными играми, 도박에 집착하고. азартными играми. 그러니까 삶은 완전히 무너지고 고통 가운데 살아가고 있는 거죠. И живут совершенно бессмысленной жизнью и жизнью в страданиях. 사람들이 이러한 고통 속에 있다 보니까 뭐 하냐? 우상 숭배하는 거예요. Так как человек находится в таких страданиях, и он хочет от них освободиться, он занимается чем? Идолослужением. 마음이 기쁘고 행복하다. 누가 우상 숭배합니까? Если бы у человека был мир и покой, кто бы поклонялся этим идолам? 사는 게 힘들고 마음이 무너지니까 뭔가 가서 빌고 싶은 거예요. Так как у человека разрушена жизнь, нету в сердце мира и покоя, они хотят это получить и хоть чему-либо поклоняются, просят. 그래서 한국 사람들 고사도 지내고 제사도 지내고 합니다. И поэтому южнокорейцы, они приносят различные обряды. 그런데 고린도전서 10장 20절에 보니까 이렇게 고사 지내고 제사 지내는 그 모든 것들이 귀신과 교제하는 것이다라고 성경 Но 말씀하세요. 1 Коринфянам 10:20 говорится, что вот это идолослужение, это есть общение с бесами. 그러니까 이런 거 하면 할수록 인생이 더 무너지는 겁니다. И чем больше человек занимается идолослужением, тем больше в его жизни, как волна цунами,
накрывает проблемы. 이렇게 인생 살아가다가 히브리서 9장 27절 보니까 사람은 한 번 이 땅 다 떠나간다 말씀하세요. Евреям 9:27 говорится, что однажды человеку положено умереть. То есть мы покинем этот мир. 여러분들이 아무리 성공했다 하더라도 Даже если мы достигли Олимпа этого мира, 막 빌딩을 10개 갖고 있다 하더라도 даже если у вас, например, недвижимость 10 зданий, 죽음을 피할 수 없어요. никто не может избежать слова «смерть». 누구나 한 번은 가는 겁니다. Почему? Потому что однажды все рождаемое должно покинуть этот мир. 그런데 이 땅 떠나가는 날 하나님 아버지 앞에 심판받게 된다 말씀하십니다. Но когда человек покинет этот мир, наступит суд Божий. 성경은요, 지옥과 천국이 있다라고 가르치십니다. Библия говорит о том, что есть ад и рай. 그럼 여러분, 지옥은 누가 갑니까? Тогда как думаете, кто же пойдет в этот ад? 지옥은 나쁜 놈들 가는 곳이 아닙니다. Это не то место, куда идут плохие люди. 성경은 마태복음 25장 41절에 이렇게 말씀하세요. Матфея 25:41 говорится, 지옥은 마귀와 귀신들을 위해서 예비된 곳이다 이렇게 돼 있어요. что это то место, ад, которое Бог приготовил для бесов и тех, кто находится на его стороне. 그래서 이 지옥은 원래 사단과 귀신 그리고 사단에게 속한 자들이 가는 곳이에요. И в этот ад идут те, кто находится в руках сатаны, то есть кто находится на его стороне. И также сатана идет в ад. 근데 아까 제가 말씀드린 것처럼 죄를 짓는 자마다 마귀에게 속해 있다 Но 말씀드렸잖아요. как я до этого сказал, что все, кто грешат, находятся в плену сатаны. 그러므로 이 원죄 문제가 해결되어지지 않는 이상 우리는 사단에게 속한 자인 것입니다. И если человек не решит проблему первородного греха, не освободится от этого, то есть он находится в плену сатаны. 그 말은 죄 문제를 해결하지 않는다면 우리는 이 땅 떠나가는 날 지옥으로 들어갈 수밖에 없다는 겁니다. Другими словами, если человек не решит проблему первородного греха, когда он умрет, пойдет в вечный ад. 하나님을 잃어버리고 사단에게 사로잡힌 채 마음과 생각, 삶이 고통당하는 것도 너무 싫은데 이 땅 떠나가는 날 지옥으로 가게 되는 거예요. Человек потерял связь с Богом, находится в плену сатаны, живет в страданиях, жизнь в поражении. Но и этого недостаточно. Когда он умрет, пойдет в вечный ад. 그렇다면 우리가 어떻게 이 문제 가운데서 빠져나올 수 있겠습니까? Тогда как же мы можем освободиться от вот этой проблемы? 착하게 살면 됩니까? Можно ли это сделать добрыми делами? 서로 사랑하면 되겠습니까? Можно ли это сделать, любя друг друга? 아무리 착하게 살아도 아무리 사랑하며 살아도 사단의 역사에 딱 잡혀있는 이 문제는요 해결이 되지 않아요. Сколько бы человек не был любви обильным и добрым, он не может решить проблему плена сатаны. 아무리 공부를 열심히 하고 아무리 성공해도 하나님을 만날 수 없습니다. Сколько бы человек не имел интеллекта и образования, не имел успеха этого мира, этим нельзя встретиться с Богом. 눈에 보이지 않는 영이신 하나님 우리가 어떻게 만나요? Как же мы можем встретиться с Богом, который есть Дух, и не видим плотским взглядом? 여러분들 홍감사 목사 저 만나고 싶으면요 예전교회 오시면 됩니다. Например, если вы хотите встретиться со мной, вам нужно прийти в нашу церковь Еден. 전화하시면 돼요 저한테. Нужно просто позвонить. 목사님 보고 싶어요. 이러고서 저한테 오시면 돼요. Пастор, я хочу с вами встретиться. 근데 영이신 하나님은 어떻게 만날 겁니까? Но как же мы можем встретиться с Богом, который есть Дух? 전화번호도 없어 하나님은. У него нету номера телефона. 만날 수가 없어요. И мы не можем с ним встретиться. 그러니까 이 사단에게 사로잡힌 문제, 하나님 잃어버린 문제, 우리의 힘으로 절대로 해결이 불가능한 И 겁니다. силами человека нельзя решить проблему того, что человек отпал от Бога и находится в плену сатаны. 그리고 이 죄악의 문제, 우리의 힘으로 해결이 안 И 됩니다. проблема греха. Как мы можем ее решить? 이 문제들이 해결되어야지만 이 고통에서 빠져나오게 될 텐데 Нужно решить проблему греха, проблему того, что человек оставил Бога, и проблему ада. И тогда он выйдет из вот этого состояния. Но 그래서 하나님이 이 성경을 우리에게 주셨어요. 이 두꺼운 책을. так как это невозможно сделать силами человека, Бог дал нам Библию и открыл путь спасения. 그리고 주님은 이렇게 말씀하세요. И Бог говорит:
너희가 이 성경을 읽는데 그 성경이 곧 나에 대해서 증언하는 것이니라. И в Библии сказано, что Писание описывается обо мне, то есть об Иисусе Христе. 하나님은 우리 힘으로 절대로 해결할 수 없는 이 문제들을 끝내시려고 이 땅에 예수를 보내주십니다. Для того, чтобы решить вот эти проблемы, которые невозможно решить силами человека, Бог послал на эту землю Иисуса, который есть Христос. 예수님 오셔서 세 가지 아주 중요한 일을 Он 하셨어요. пришел на эту землю и сделал 3 важные работы миссии. 로마서 8장 1절에서 2절에 이렇게 말씀하세요. Римлянам 8:1-2 говорится: 죄와 사망의 법에서 우리를 해방하셨다. потому что закон Духа жизни во Иисусе Христе освободил нас от закона греха и смерти. 그 어디에서도 우리 이 원죄의 문제 해결받을 수가 없는데 예수님이 십자가에서 피 흘려 죽으심으로 우리의 모든 죄를 사하셨다라고 성경 말씀하십니다. Никто не может получить свободу от первородного греха и своих грехов. Но Иисус умер на кресте и своим распятием дал нам совершенную свободу. 그러니까 예수님이 우리의 죄를 위하여 피 흘려 주신 거예요. Из-за наших грехов Иисус был распят и пролил свою кровь. 그래서 십자가에서 죽으신 겁니다. Именно поэтому и умер на Голгофском кресте. 예수님은 우리의 죄악을 끝내신 대제사장이 되십니다. Иисус есть истинный первосвященник, который совершенно освободил нас от всех грехов. 요한복음 14장 6절에 이렇게 말씀하세요. Иоанна 14:6 говорится: 길이요 진리요 생명 되신 예수를 통하지 않고는 하나님께로 갈 수 없다 이렇게 что 말씀하십니다. Иисус есть путь, истина и жизнь, и никто не приходит к Отцу, как только через Него. 그 말은 오직 예수를 통해서만 우리가 하나님 만날 수 있다는 Это 겁니다. значит, что человек может встретиться с Богом только через веру в Иисуса. 어디로 가야 만날 수 있는지 우리는 몰라요. Мы даже не знаем, куда нужно пойти, чтобы встретиться с Богом. 어떻게 해야 하나님 만날 수 있는지 Мы 몰라요. даже не знаем, как встретиться с Богом. 근데 주님이 답을 주시는 거예요. Но Бог дает нам ответ. 주님을 통해서만 Через веру в Иисуса 하나님 만날 수 있다. мы встречаемся с Богом. 그러니까 예수님은 우리로 하여금 하나님 만날 수 있도록 이 땅에 오신 것입니다. Иисус открыл нам путь ко встрече с Богом для того, чтобы мы встретились с Господом. 그래서 우리는 그 예수를 참 선지자라고 И мы 부릅니다. говорим, что Иисус есть истинный пророк. 요한일서 3장 8절에 이렇게 말씀하십니다. 1 Иоанна 3:8 говорится: 아들이 나타나신 것은 마귀가 하는 일을 멸하기 для 위함이라. сего-то и явился Сын Божий, чтобы разрушить дела сатаны. 그 누구도 사단의 권세를 꺾을 수 없어요. Никто не может победить сатану. Это 1 Иоанна 3:8. 그 누구도 스스로 사단의 역사로부터 빠져나올 수 없어요. И никто не может своими силами освободиться от плена сатаны. 근데 주님은 그 사단의 모든 하는 일을 끝내기 위해 이 땅에 오셨다 Но 말씀하십니다. Иисус пришел на эту землю для того, чтобы разрушить все дела и действия этого сатаны. 그래서 우리는 예수님을 참 왕이라 И 부릅니다. мы говорим, что Иисус есть истинный царь. 그래서요, 이 예수를 우리가 믿을 때 우리는 죄로부터 하나님 떠난 방황으로부터 사단에게 사로잡힌 문제로부터 완전히 И 해방되는 것입니다. когда мы верим в Иисуса Христа, мы получаем совершенную свободу от первородного греха, от всех грехов, встречаемся с Богом и получаем свободу от плена сатаны. 그래서 우리는 예수를 바로 그리스도라고 부르는 것입니다. Именно поэтому мы говорим, что Иисус есть Христос. 이 그리스도가 여러분들 인생의 주인 되실 때 И когда Иисус, который есть Христос, станет хозяином нашей жизни, 여러분들이 하나님의 자녀 되는 것입니다. тогда вы становитесь детьми Божьими 하나님의 구원 가운데로 들어가는 것입니다. и входите в спасение Господа. 천국을 소유한 자들이 되는 Тогда вы 것입니다. становитесь сонаследниками Царства Небесного. 그래서요, 이 예수님을 우리 마음속에 모셔드리는 것을 우리 영접이라고 합니다. Поэтому мы говорим, что принятие Иисуса Христа – это и есть пригласить Его в свое сердце. 근데 성경은 영접하는 자들에게 하나님의 자녀가 되는 권세를 주신다 돼 있어요. Библия говорит, что тот, кто принял сердце Христа, становится чадом Божьим, то есть Бог дал власть
быть чадами Божьими. 그리고 하나님의 자녀에겐 천국과 구원이 주어지는 것입니다. И детям Божьим дается спасение и Царство Небесное. 또한 성경은 우리 구원받은 모든 자들에게 영원한 생명을 주신다라고 И 분명히 также 말씀하십니다. говорится, что тот, кто имеет надежду на Царство Небесное, имеет и жизнь вечную. 오늘 그리스도 예수를 여러분들의 마음속에 영접하십시오. Сегодня пригласите в сердце Иисуса Христа. 그리고 하나님의 자녀 되는 축복 누리시기 바랍니다. И будьте теми, кто имеет благословение Бога, как дети Божии. 그래서 우리 이 시간에 한번 잠깐 기도하기를 원해요. Я желаю сейчас помолиться. 이게 영접 기도문이에요? 이거? 아닌가? 아니요, 이는 우리 창세기 내용, 오늘 설교 내용. 영접 기도문이 있나요? 없어요? 아니 그게 러시아말 영접 기도문 있어요? 없어요? 러시아말? 요거 영접 기도문이거든요. 네. 성도님이 그냥 읽으시고 따라하도록 하면 될 것 같아요. 이 시간 우리 하나님을 마음속에 영접하는 기도를 같이 드리겠습니다. Сейчас мы все вместе пригласим в сердце Иисуса. 우리 성도님이 먼저 기도하시면 여러분들은 그걸 따라서 기도하시면 되겠습니다. Нужно сейчас устами исповедовать и принять в сердце Христа. Закроем глаза и будем повторять то, что произносится. 두 눈을 감고 두 손을 모으시고 기도하겠습니다. Закройте глаза и сложите руки перед собой. 기도합니다. Помолимся. Бог, благодарю Тебя. Ты умер на кресте за меня и взял все мои грехи. И даровал спасение. И воскрес. Сейчас я открываю двери своего сердца и принимаю Иисуса Христа Богом и Спасителем. И сейчас разрушь дела сатаны и даруй мне спасение. И теперь дай мне жить, как чадо Божие. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 아멘. 네. 여러분들 지금 잠깐 하나님 앞에 기도했지만 하나님의 자녀가 된 것입니다. Сейчас вы вот этой короткой молитвой пригласили в сердце Господа и стали детьми Божьими. 그래서 오늘 우리 김일아 성도님 동생분이 오셔가지고 복음을 잠깐 나눴습니다. Сегодня, значит, пришла сестренка нашей сестры Иры, и я передал основную благую весть. 일평생 이 복음을 절대로 잊지 마시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы никогда не забыли эту благую весть. 그래서 하나님을 알아가고 그리스도 예수를 알아가는 축복 누리시면 참 좋겠습니다. Было бы здорово, если бы вы еще глубже и больше знали Иисуса и благословения. 제가 한번 기도하고 오늘 말씀 마치겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님 은혜 감사드립니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 예수의 복음을 일평생 기억하게 하여 주옵소서. Помоги нам всю жизнь помнить благую весть об Иисусе Христе. 하나님의 자녀임을 기억하게 하옵소서. Помоги нам всегда помнить, что мы есть дети Божии. 우리에게 주신 구원과 영생의 축복을 잊지 않게 하옵소서. Помоги нам не забыть, что у нас есть жизнь вечная и Царство Небесное. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 오직 예수의 언약 붙잡고 끝까지 승리하기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает держаться только завета Иисуса Христа и иметь совершенную победу, 그 가정, 후대, 산업 위에 над нашими семьями, над нашими детьми, бизнесом и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배 마쳤습니다. 스파시바. 네.